Штабніша церемонія українського шоу-бізу вже скоро, і ми продовжуємо ділитися з вами найцікавішою інформацією, що стосується цієї події в ефірі M1 Music Awards News. і з вами Вікторія Батуї. і чоловік, який знає, що таке хорошо, а що таке український шоу-бізнес. Юрій Третяк. Далі у випуску Даша Астафіва представила виставку своїх селфі. За що ви так не любите іску. Надя Дорофєєва і позитив мало не стали парою. Даже сходили на свидание. У яких артистів найбільше шансів стати проривом року? Нам то все равно кого в вигравати. M1 Music Awards – це боротьба українських виконавців за звання найкращих у 12 номінаціях. Однією з найбільш непередбачуваних є прорив року. Звучить як номінація начальника ЖЕКа. Прорив года, причина відключення гарячої води на два місяці. <рив> ну можливо, але якщо повернутися до шоу-бізу, настав час дізнатися, які артисти мають шанс поборотися за звання найбільш проривних. Прорив мені годам'якашна саме найцікавіша номінація в принципі. А вже ж, бо тут можуть опинитися найрізноманітніші артисти, як новачки, так і досвідчені виконавці, які вразили публіку новим амплуа, дуетом чи просто піснею. Номінація прорив Три, Три два. В, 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 один! До цього історичного моменту Монатік теж був новачком, як і Нікіта Алєксєєв, якого і бачить своїм наступником торішній переможець. Якщо Аліксєїв не буде в прориві году, то йому тоді точно не місце в лучших артистах. От, тому що людина, люд, який трудився рік. не покладая рук. Завдяки кліпам Алана Бадоєва, рекордам в iTunes та численним концертам до армії шанувальників приєднався навіть сам Потап. Обязательно Алексееву нужно дать открытие года. Обязательно. Я могу победить своей искренностью и тем, что я уже давно в шоу-бизнесе. Я знаю много, чего не знает Алексей. Вадим Олійник, экс-участник дуэта Диофильмы, уже давно стал просто олейником. Але свой первый сольный клип спевак представил только В цьому році. Танцюй, танцюй, моя дівочка Года. Нове дихання, нове рождення. Перспективний, танцюючий, позитивний, шикарний молодий артист. У кардинально новому образі вірвалася до теле та радіоефірів співачка Мамаріка, яка до цього була Ерікою. Приномовного відкриття для мене це не було переродження Еріки в проект Мама Ріка і з цією піснею, неймовірно драйвовою, яка вибивається взагалі з усього, що я чув раніше. Іноді мені рвидах, іноді ровидах, звичайно, вона заслуговує, щоб отримати цю номінацію. Але новостворений екс-квестами гурт Огонь іншої думки, Еріка, Мама Ріка, Коста-Ріка, Петріко. Ріка. Ріка. Вову адміністр гайми, сума не міняється. Ні, ну понятно, «Огня» більше во мне. Мне кажется, даже сама смелость заслуживает того, щоб я просто була в этой номінації. Нам то все равно кого виграть. Впевненості хлопцям додають аж три кліпи випущених цього річ. Вот эти ребята, это моя любовь. Они всі втроем настолько они настолько унікальні. Это огонь, это огонь. На прорив року накинула окоми Тетяна Решетняк. Екс учасницю гарячого шоколаду важко впізнати із якими продюсерським і кліпмейкерським старанням Алана Бадоєм. обворожительный голос, какой-то такой вот сексуальность, магическая какая-то штука, мистическая. Пум-пум-пум-пум-пум. Запись сделана. Молода украинская спевачка Ирина Левицка впевнена, что лишь красою и женственностью в наш час никого не здивуешь. Що за слова, що за игра слов? Кліп класний, артистка, класна, молодая, балет, декорації, все. Ну що у вас в матюки в пісні? Запіділась, за. Ой, дім, там не матюки, а запись сделана. Хіп-хоп, чи сльозливі пісні про кохання, емоційний вокал або стёб? Що стане проривом року? Дізнаємося вже 10 грудня на церемонії M1 Music Awards. Минулорічна церемонія m M1 Music Awards називалася Big Bang, тобто Великий Вибух. Наступне шоу проходитиме під символом інь-ян. Інь-ян. Філософія Востока, родом із Китая, як і костюми некоторих наших артистів. <сум> як буде проявлятися ця концепція в шоу, поки таємниця. Але Міла Єремєєва провела власне дослідження, що чекатиме на нас цьогоріч. Що ж таке інь і янь? Пойду проверю, если на нашей сцене такие. Нормально можешь крутить педали. Это ты не в ту сторону. Я нормально кручу. Давай в эту сторону поворачивай. Да, это сейчас ты другую, это, другую сторону. Дрифт. Что? Ты как-то странно будешь. Не надо вас и не они, а вы определились? Вопрос, мне напомнил, кто из вас Время. Спешит, кто стекло, и это самый ненавистный нами вопрос. Ну вот что вас свело вместе? Это судьба. Это упорный труд и поиск чего-то, какой-то золотой средины музыки. И сложно сказать, от чего это, и сложно сказать причину. Так, а наше знакомство за два года до группы? Когда мы с Потапом искали девочку, мы искали ее год. Но мы параллельно все время знали о том, что есть такая, как Надя Дорофеева. За два года до этого мы познакомились с Лешей, даже сходили на свидание. Ничего у нас никогда не было. Концепция инь-янь. Вот как вы считаете, что это будет? Это будет разделение на черную и белую сцену. М -м -м. На черные будут брутальные артисты, а мы все-таки светлые позитивные. Мы будем выступать, мне кажется, на белой сцене. Ребят, ну я поплыла искать свой дзен дальше. Готовьтесь к премии и не теряйте свой инь-янь. Давай, давай. Эй, Спасибо. воображаемые пять. А мы очень ждем, если честно, премию. На самом деле, это было знакомое знаковое действительно, событие для группы «Время и стекло». И этот номер, мне кажется, был один из самых масштабных. Женщина, говори, говори, я все равно вырежу. Сучка. Мужчина, женщина, фанера, лайф, дэнсы, рок-н-ролл. Самое хорошее таится в «И». Прекрати пудрить мозги. Сильная страна у «Я». Но по-настоящему крутыми они становятся, когда вместе... Кто нарушил нашу... Я нарушила вашу идею. Как вы находите гармонию в ваших отношениях? Может, вы в поиске гармонии начинаете бить бабушкин сервис? Хорошая дед, да? Надо, Надо Бабушка позвонить бабушке. Надо позвонить бабушке. сервис. Я думаю, что я не раздувал. Думаю, точно бабушкин сервис. Нет. Когда мы злимся друг о друга, у нас хватает места в доме для того, чтобы разойтись. По разным комнатам. По разные этажи даже. Впереди у нас церемония M1 Music Awards. Концепция этого года и не Что это может быть? Мне кажется... Я надеюсь, что пригласят какого-то крутого артиста. Yeah. Сай. Ой, это было бы вообще бомба. Это, в первую какая-то противоположность, которая, тем не менее, притягивает. Павло Зебров и время и стекло. А может быть, и Yeah. Шоу-бизнесе долго не проживешь, если ты не зубастая. Но и ругаться со всеми тоже не стоит. Но достигают успеха только те, в ком эти противоположности соединяются. мордасти. А, это, это же это... братья Борисенки, которые уже бро. Красава, да, да, опять. Красава, дают. А, вы в черном, мы в белом, прям как и не я. Мы дополняем друг друга. То, чего не умею я, умеет мой брат. Он в школе всегда учился лучше меня. А, я всегда был более спортивным человеком. И также у нас и в творчестве. Если Вова может выбирать какую-то бочечку в ударку, то я могу проложить там какие-то скрипочки. Вы допускаете, что а, один может психануть и сказать, все, мне все надоело, я пойду работать в банк. У нас не один раз были разные глазе, но при этом всем один другого берет за шкирку, дает пинок под зад, говорит, ты одумайся, пожалуйста. Вы бьете друг друга? Сильно. Ну да, да, булавой. Вот такие они, Борисенко Бро. А я свое просветление нашла и передаю его вам. А M1 Music Awards уже очень скоро, дождитесь, и меня. У кінці минулого року Даша Астаф'єва випустила свій перший сольний кліп. Отже, має шанс отримати премію М1 не тільки як учасниця гурту Нікіта, а ще й як сольна співачка. Кстати, а ти знала, що група Нікіта була названа в честь продюсера Юри Нікітіна? Как хорошо, что продюсер Даши Астафьевой не Виталий Козловский. Даша подалась не только у сольной спевачки, а еще и у фотомитцы. Девчина представила выставку своих селфи успели с иншим фотографами экспозиции. Мне это напомнило рекорд одного голландца, который засунул 12 теннисных шариков в рот. А насколько бесполезна новая затея Остафьевой, узнаем прямо сейчас. Поговаривают, те, кому нечего сказать, делают селфи. И сегодня мы на выставке Даши Астафьевой, которая сделала селфи на целую выставку. По доброй ли воле вы пришли на выставку Астафьевой? Нет, конечно же нет. Нам потом отрабатывать это все, знаете, долго не Я здесь работаю, у меня не было выбора. Почему все тусуются на улице, пьют, но никто не заходит внутрь? Так обычно везде все тусуются на улице, никто никогда не заходит внутрь. Форшет платный? Вроде нет. Поговаривают, Дашины клипы ротируют на каналах для взрослых. Дашины клипы просто ротируют. О чем вы думали, вот когда сюда шли? А секс... Правда ли, что Даша ездит в поездах без белья? Цепки... Ох, <свеч> какая <здорная> девчонка! <свеч> Дашенька в детстве очень любила бегать голенькой по пляжу, но время не стоит на месте, время идет, и теперь Дашенька пошла дальше. Теперь она голая бегает по парковкам, супермаркетам и улицам. Я на Даша, а можно посмотреть на твою руку? О, да у тебя самая длинная линия жизни группы Никита среди всех ее участниц. Да. Вот вы пишете стихи, правда ведь? Правда. Вы делаете потрясающие селфи, вы поете. За что вы так не любите искусство? В смысле? Да, шучу. Вы снимались в кино и играли саму себя. Как долго вы вживались в роль? Самое страшное это было правильно припарковать машину. 90, 60, 92. Каково это быть не идеальной на 2 сантиметра? Я кстати, не идеальная во всех параметрах: 92, 62, 92. Вот так. Девочки называют свою грудь именами какими-то: боленькая и Машенька, левенькую и правенькую. Когда ей будет 45, она будет их называть Мария Александровна женщины с красивым прошлым не нуждаются в названиях своей груди. Я все детство проводил летом у бабушки, а вы, по слухам, у дедушки. Как там старик Хью? I love you. I it, I suck. Хью нормально, но он попал в руки не к женщине. Почему вы его не, не сберегли вот для себя? Ну, надо. No. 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 Смотри, ты красивая девушка, 70. я красивый парень. У нас могут быть очень красивые селфи. А можно тебе щечку поцеловать на селфи? нет, ну это грустно, слушай, это. Я за безопасный секс. Я готовился? готовился, у меня есть. К чему готовился? К интервью. Спасибо, one touch. Да не обо мне. Скажите, что вам понравилось? Да, Конечно же, селфи Даша Астафьева в душе не могут оставлять тебя равнодушным. Как вам выставка? Нормально, я там еще не было. Что я могу сказать в завершении? Какой шоу-бизнес, такие и светские события. Если на вас не обращают внимания, вы чувствуете, что вы невидимка, просто обнажитесь. В прошлом году на M1 Music Awards, потом на выставке селфи. Как думаешь, когда в следующий раз мы Дашу оставь его увидим одетой? Хм, думаю, на тегоришней церемонии до ней до речи залишается майже три месяца. Ну а до нашей следующей встречи остается ровно неделя. Дождитесь! Булайте! Пока! До церемонии M1 Music Awards залишилося 98 дней 22 часа 46 минут.